Рисую котика так, а лучше нарисую круг, сверху 2 треугольника, это будут ушки. В середине головы 2 выпуклые окружности, это будут глаза. Рисуем нос и от носа проводим дугообразные линии, это будет рот. Сделаем нашего котика сердитым. Далее внутри глаз отрисовываем радужку. Добавляем линейные детали в нос, закрашиваем маленькое отверстие рта и подчеркиваем его. Далее с правой стороны рисуем шерстку, прорисовываем ушки и делаем на концах кисточки. Дублируем все с левой стороны. Добавляем забавные кривые усы, смотрящие в разные стороны. Между глаз добавляем небольшую тень. Начинаем тонировать радужку глаза, не забудь поставить блик. По всей форме лица показываем легкую штриховку.